Засоби гігієни, зубна паста, бритва, мило господарське, є зміна білизни, є взуття, кілька видів взуття, це таке зимове робоче взуття, є шльопанці, є шампунь, є індивідуальна пластикова скляночка. Все перечисленное – базовый набор необходимых вещей, которые получают российские военнопленные, как только прибывают в лагерь на территории Украины. При процедуре приема их в первую очередь осматривают медики. Затем военнопленные 14 дней находятся на обязательном карантине. Здесь установлено современное медицинское оборудование для ультразвуковой и рентген-диагностики, а также для оказания стоматологической помощи. На нем делают снимки, потому что много полоненных имеют минно-выбуховые травмы. И пора наслідки поранень, відповідно, це необхідна річ в такому закладі. Для тех, кто получил ранение, оборудованы отдельные палаты. 38-летний российский военнослужащий Евгений Милованов из Краснодарского края. В полномасштабной войне против Украины участвовал полтора года. Штурмы украинской территории для него завершились после ранения. Единственный шанс выжить для него был сдаться в плен вооруженным силам Украины ранение, пулевое ранение в ногу, раздроблена кость, большая, не могу ходить. Пошли штурмовать посадку, ранили. И все, и из-за ранения сдался в плен. В жилой зоне российские военнопленные проживают в комнатах, где от 10 до 15 спальных мест. У каждого индивидуальный шкафчик для хранения личных вещей и книг, которые они могут взять в библиотеке. Также есть специальное выделенное место и холодильник для хранения продуктов, которые могут пересылать им родственники. Это, что они прислали якийсь, на території України, а гроші присилають з Росії там, Готовят российские военнопленные себе сами на специальной кухне, а свежий хлеб выпекают на небольшой пекарне. Следит за качеством и руководит процессом здесь российский военнопленный Роман Хвостов. Сам он из Таганрога. В российской армии служил по контракту. Полгода участвовал в боевых действиях на территории Украины, затем попал в плен. В лагере находится уже год и четыре месяца. Сложились обстоятельства. Ну, как бы не деньги я шеф-повар вообще по образованию 20 лет отработал шеф-поваром. Не явился по повесткам, так пришлось подписать. Роман рассказывает, для каждого военнопленного организовано полноценное питание. Рацион включает не менее 2200 килокалорий в день. На завтрак у нас идет каша, 300 грамм каши, 20 грамм мяса, вот, подлив, чай, хлеб с сахаром. Обед ⁇ это у нас 600 грамм супа, 400 грамм каши, 20 грамм мяса, 200 грамм хлеба и 100 грамм салата. В лагере военнопленные имеют право работать и получать зарплату. Рабочий график 6 дней в неделю. Они могут заниматься на выбор изготовлением искусственных елок, строить садовые домики, сауны, заниматься деревообработкой, в том числе поддонов. Воскресенье в лагере выходной. Военнопленные могут гулять по территории, играть в футбол, шашки, смотреть телевизор в комнате отдыха или посетить церковь. В координационном штабе по вопросам обращения с военнопленными подчеркивают, Орківають содержання російських воєнопленних соответствует всім нормам Женевских конвенцій. Є третя Женевська конвенція поводження з військовополоненими. Згідно з нею, полонений може отримувати чверть швейцарського франка на за день роботи, це близько 10-12 гривень. Але також є і певні роботи, за які вони можуть отримувати більше, але все одно більша частина цих грошей іде на їхнє утримання для покращення умов перебування в таборі. На содержання одного воєнопленного РФ із государственного бюджету України виділяється около 10 тисяч гривень в місяць. В цю суму входить також оплата труда працівників пенітенціарного учреждення і капітальні розходи. Лагеря для російських воєнопленних розположені вдалі лінії фронту і ні. подразумевают нахождение на их территории осужденных. На сегодняшний день в Украине уже организовано пять таких лагерей. Валерий Бакус, Юлия Биль, Вадим Дмитриев для телеканала Freedom. Почалось повномасштабное вторжение. Ворог просувается достаточно быстро и достаточно впевнено до Киева. И потребно еще с этим работать. Правильно. Глеб Портман стал добровольцем в 18 лет в начале полномасштабного вторжения России. Участвовал в боях за Донецкую и Луганскую области в начале декабря 22-го во время штурма российскими войсками села Красное Деброва. Взвод Глеба попал в плен. Сам защитник получил ранение. Мы в трех э, тримали оборону, потом закончилась БК. Э, І прозвучала пропозиція про здачу. Підходжу до краю окопа, піднімаю руки без зброї і так далі. Вони кажуть, так, вставай. Я встаю з піднятими руками, десь отак. І з лівої сторони, метрів з 30 починається стрільба. От, судячи з траєкторії, цілились не в руку, але не попали на щастя. Сначала их допрашивали, рассказывает Глеб, затем три дня одержали в подвале. Лишь после он попал в больницу на оккупированной территории Луганской области, где ему установили аппарат внешней фиксации кости. Необходимых лекарств не хватало, поэтому рана не заживала. Спустя полтора месяца после больницы Глеба перевели в Суходольскую исправительную колонию номер 36. Там он оставался больше года. У нас був локальний сектор, це внутрішній дворик невеличкий, і два барака. двоповерхових. сумарно у нас там було ну, трішки більше, ніж 500 людей. Розрахований цей локальний сектор людей на 200. Вбиральні вони були ну просто як отвір в землі, проте їх періодично потрібно відкачувати. А цим займались досить рідко. От Опалювалось зато. В Баразі всередині було тепло. Майже завжди. От правда, теплих речей не було. І коли на вулиці стоїш по 4 години співаєш, то прохолодне дещо, проте, питки, постійне чувство голода. Українським воєнослужам видавали очень маленькі порції. В пліну Глеб потеряв 12 кілограмів. Банально, прийом їжі, макарони. Порція макарон це 15 таких макарон на спіралю. І роби <риви> з ними, що хочеш, як це кажуть. Ось е також була така розвага специфічна е влітку, коли і так дуже жарко, їжа розігрівалася спеціально до киплячого стану. І так як дають поїсти лише там, хвилин 5, ну, а їсти хочеш ти постійно, то якось мусиш встигнути. По несколько часов украинских военнопленных заставляли петь гимн России, слушать российскую попсу и избивали. Чтобы как-то держаться и не падать духом, Глеб постоянно думал об освобождении. Могли быть веселые старты, то есть все ходят в приседания, оттискания и тому подобное. Бывало просто забывали, ну, без каких-то таких веселых подводок. Просто вывели, забили и нормально. За работу давали сигареты, возможность с каждый дня и трешки краще вижу. Со временем аппарат внешней фиксации кости в руке Глеба развалился. Он его переносил фактически на полгода больше, чем необходимо. Рана воспалилась и началось нагноение. В итоге Глеб снова оказался в больнице на оккупированной территории. 4 января 2023 года Глеба обменяли. Свою штуку очень часто манипулируют. В будь-який незрозумілий момент до тебе можуть прийти сказати: збирайся, йдеш на обмін е, і все, і більше не прийти, не казати нічого. Цей момент, коли ти в полоні знаходишся, сниться дуже часто, практично постійно, і насправді досить реалістично, плюс-мінус, так як снилися і відбувалися. Уже после обмена во время обследования стало понятно, что у Глеба сложный и неправильно сросшийся огнестрельный перелом. 5 сантиметров кости в руке не хватало. Мы оперували его в два этапа. Первым этапом мы вставляли эти кистки на место и ставили титановую пластину, чтобы они там держались, и ставили специальный такой цементный спейсер, который формировал место для будущего кисткового трансплантанта. А через два месяца мы брали трансплантант из его тазу, и ставила эту на плече. На реабилитации Глеб находился уже почти год. За это время он смог подняться в горы, стать инструктором для новобранцев. После завершения лечения собирается вернуться в строй и продолжать защищать Украину. Юлия Биль Вадим Дмитриев из Львова для телеканала Фридом.